шла по дороге тихо, вечность, скользя по краю бытия, в глаза заглядывая встречным, мечтой призрачной, маня. Не чувствуя свою дорогу, они брели невесть куда, к чужому бренному порогу, по слепку чуждого следа. И лишь немногие из смелых, ей заглянув в бездонье глаз, взяв в руки меч, копье и стрелы, свой путь искали без прикрас. Их поджидал соблазн сокровищ, тисками сдавливая грудь, и полчища гиен-чудовищ пытались преграждать им путь. Они из тех, кто понял точно свою стезю и свой удел, сквозь бурелом, сквозь кровоточье ревущих душ и рваных тел. В глазах погас огонь беспечный, и много предстоит пройти, благословляя тихо вечность их в трудном истинном пути.